В ремонт поступила сушильная машинка Аста. Что делаем? Ремонтировали мозги, плату ремонтировали, Модуль управления. чистка фильтров и замена нагревательной спирали. Она тоже была перегорела, да? Да, не было конца, да. В общем, смотрите, ребята, если у вас подобная ситуация случилась, история с бытовой техникой, вот это место, где вам помогут. И вот эти ребята с золотыми руками, сзади еще лысый один сидит, Дмитрий зовут. Вот он, Гапашит Индезит, машинка попроще, но тоже хороший агрегат.